Сон — это скрытая маленькая дверь, ведущая в самые потаенные и сокровенные уголки души и открывающаяся в космическую ночь. Карл Густав Юнг. Множество научных открытий и творческих замыслов возникли во сне. Гениальности сна приписывают составленную Менделеевым периодическую систему химических элементов, формулу бензола Кекуле и открытие строения атома Нильсом Бором. Пол Маккартни именно во сне услышал самую известную песню Битлов «Yesterday» и, проснувшись, записал ее. А Стивену Кингу однажды приснилась жуткая история, ставшая впоследствии сюжетом романа «Мизери», по которому сняли одноименный фильм. Писательница Мэри Шелли увидела Франкенштейна во сне, а Джеймс Кэмерон помнит, что образ Терминатора посетил его, когда он, будучи в лихорадке, задремал. Даже идея создать Google пришла к 22-летнему Ларри Пейджу во время сна. И теперь, благодаря одному сновидению, он входит в десятку самых богатых людей в мире. Последние исследования ученых подтверждают влияние сновидений на наши творческие способности и всерьез говорят о креативности сна. Несколько десятилетий в нейробиологии превалировала идея о том, что связь между вдохновением и сновидением возможна только в фазе быстрого сна с вращением глазных яблок. Эта фаза возникает через час-полтора после того, как мы засыпаем, и дождаться сновидений при ней весьма непросто. Но последние исследования ученых обнадежили. Оказалось, что наиболее позитивное влияние на творческие способности человека оказывает дремота или легкий сон на протяжении 15-20 минут. Легкий сон напоминает нечто, что находится на грани между сном и явью. Мы погружаемся в сладостную дремоту, но способны вернуться в реальность после незначительного внешнего раздражителя. Ученые из Гарвардской медицинской школы и Массачусетского технологического института США провели эксперимент, чтобы понять, как короткий сон влияет на творческий потенциал человека. 4 группы добровольцев, по 12 человек, в каждой провели 45 минут жизни в разных состояниях. Первой группе испытуемых предложили вздремнуть, но при этом просили их думать во сне о дереве, размышлять только о нем. Второй дюжине участников также предложили немного поспать, но им дали поручение следить во сне за своими мыслями и запоминать их. Третья группа должна была бодрствовать, но им рекомендовали думать о дереве. Четвертая часть подопытных была полностью предоставлена сама себе. Ее участники могли не спать и думать, о чем им заблагорассудится. После 45 минут эксперимента все группы протестировали на проявление креативности. Оказалось, что у членов первой группы, которые думали во сне о дереве, обнаружили преобладающие над остальными творческие способности. Так, по сравнению со второй группой, участники первой дюжины показали на 43% более успешные результаты теста на креативность и на 78% были лучше настроены на творчество по сравнению с третьей и четвертой группами. Оказалось, что после дремоты креативные способности испытуемых существенно возросли, но наибольшего эффекта на творческий потенциал личности имела целенаправленная, осмысленная и тематическая дремота. Один из участников первой группы даже сумел написать небольшой рассказ о дереве, описав свой сон, где он видел царя всех дубов с деревянным телом и короной из листьев на голове. Чем больше люди думали о дереве во сне, тем интереснее их результаты были после пробуждения, говорит Кэтлин Эсфахани, сотрудница Массачусетского технологического института. Творческие люди часто использовали вдохновение из поверхностного сна для креативных прорывов. Так, Сальвадор Дали специально погружался в дремоту и держал в это время связку ключей над металлической миской. Засыпая, он ронял ключи, стук ключей будил его, и, просыпаясь, он тотчас же фиксировал увиденный сон на холсте. Это исследование подводит нас к тому, что сновидения на определенную тему повышают последующую креативность в этой сфере. Подытожил результат эксперимента Роберт Стигалд, когнитивный нейробиолог из Гарвардской медицинской школы. Легкий сон или дремота — не единственное подспорье для усиления креативности.
Существует еще по меньшей мере 7 абсолютно безвредных способов ускорить приход творческого вдохновения. Первое. Творческое мышление работает лучше в неподходящее время и даже тогда, когда вы очень устали. Отвлекающие факторы окружающего мира способствуют фокусу мозга на важном задании, и часто нешаблонные идеи приходят к нам совершенно неожиданно. Второе. Физические упражнения или прогулка улучшают творческие способности. Был проведен эксперимент. Одна группа испытуемых делала зарядку, а вторая смотрела на зарядку по видео. Естественно, что первая группа показала лучшие результаты теста на креативность. Третье. Творческие способности не любят полной тишины. Идеальная обстановка угнетает вдохновение. Об этом знали многие писатели и поэты, которые любили работать в кафе. Иногда они уединялись таким способом, убегая из дому от чересчур назойливых родных. Уже хрестоматийным стало занятие литературой Эрнестом Хемингуэем, который любил писать, сидя за столиком в кофейне. Четвертое. В мире почти нет ничего нового. Такой позиции придерживался один из самых креативных людей в мире — Стив Джобс. Он был уверен, что новое — это всего лишь вариации старого, уже выдуманного до нас. 5. Творчество любит путешествия. Проведенные эксперименты по улучшению креативных способностей студентов подтвердили тот факт, что путешествующие имеют лучшие показатели творческого мышления, нежели домоседы. 6. Творчеству нужны преграды и ограничения. Иллюзией можно назвать предположение, что творческое вдохновение требует абсолютной свободы и не может быть ограничено никакими временными рамками. При стремительных творческих прорывах именно заранее обусловленный дедлайн может служить стимулом для активизации энергии вдохновения и быстрого решения нешаблонных задач. Достаточно вспомнить невероятные события октября 1866 года, когда, оказавшись в тисках возможного денежного краха, Достоевский за 26 дней пишет роман «Игрок» объемом в 180 страниц. 7. Беспорядок на рабочем месте может способствовать творческому процессу. Метод спорный, но понятный. Идеальный порядок утомляет, чистый лист пугает. Чтобы выработать в себе положительный настрой к работе, необходимо немного хаоса, а неразбериха на рабочем столе. Самый доступный из всех. Каждый сон может скрывать в себе гениальную идею. Важно лишь научиться ее услышать. Пишите в комментариях, какие идеи приходили к вам во сне. Возможно, именно ваша история станет началом следующего открытия. Если вам близка эта тема, поддержите видео лайком и подпиской. Поделитесь им с друзьями. И пусть вдохновение всегда находит вас, даже во сне.